Тренер баскетбольного клуба Днепр Павел Агапов, капитан команды Станислав Тимофеенко. Станислав, ну тут больше не в общем говори, а именно ваши ваших ощущениях после длительного пропуска, как вообще вернуться на площадку, эмоции и все. Ну, честно скажу, эмоции очень сильно зашкаливают, потому что ну, за всю мою игровую карьеру это первый раз такое у меня случилось, что посреди сезона травма. И когда вот три дня назад я приступил к полноценным тренировкам, такое ощущение было, что как будто только Отдых был, вроде бы в форме себя поддерживал, но все равно чуть-чуть. Игровой ритм больше, ну, рит потерял. И за эти три дня так чуть пришел в чувство. И поначалу тоже, поначалу игры, когда начал славки, то есть чувствовал такую неуверенность, потому что переживал, ну, за руку, ну, в некоторых моментах. Ну, а так потом почувствовал ритм игры, и все уже пошел своим чередом, команда поддержала, то есть я считаю, мы достойно сегодня сыграли. Плюс поддержали Павла Ивановича, потому что это его, можно сказать, была у него уже такая, этот, ну, как бы, про практику, он Черкас уже практиковал, когда Денис Павловича удалили, вот. А это уже в этом, в этом сезоне первая игра, и, то есть, не хотели, как бы, и разочаровывать и тренеров, и наших болельщиков, вот. Ну, после первой четверти, конечно, да, чуть провальная получилась, но потом собрались, и, в общем, дело довели до победы я считаю, сегодня очень хорош, хорошую игру проиграли, о, вы выиграли, выиграли, провели. Не ну, несмотря даже на 86 очков пропущенных. То есть мы нападение очень классное, я считаю, сегодня двигали мяч. Наверное, это по движению, если так посмотреть по движению мяча, это, наверное, одна вот на данный момент за все игры, которые была одна из самых лучших игр. Нет ли ощущения того, что ничего особенного не произошло? Это уже очередной фильм 4 Днепра, Победу. Ну, это как, как бы мы уже завсегдату и туда посетитель, можно сказать, финала четырех участники. И ну, как бы такого уже нету волнения. То есть нам просто нужно выйти свое дело защитить. За... Теперь осталось дело за малым защитить титул. Вот. Но у нас еще впереди игры чемпионата, и которые, я считаю, тоже очень-очень важны для нас. И есть будем, будем работать над этим, чтобы финал четырех и кубок провести, ну, финал четырех кубка провести достойно и в кубок вернуть, ну, привести <coughs> в Ебер. Спасибо. Ваш комментарий. Да, ну, в первую очередь хотелось бы поздравить всех болельщиков нашего города, руководство всех игроков, всех, все тех людей, которые за нас переживают, с попаданием в финал четырех. Я думаю, любая победа она важна. Мне не хочется сейчас углубляться в какие-то технические детали. Что-то получалось, что-то нет. Несмотря на разницу в счете, игра была напряженная. Ребята проделали огромную работу. Я ребятам ребят после игры поблагодарил за то, что они сделали. Сегодня играла команда. Сегодня не могу никого выделить или сказать, что кто-то выпадал. Сегодня ребята бились, сражались, они сражались за себя, сражались за город. Я их могу с этим поздравить. В очередной раз мне демонстрируют не самый внятный старт, поединок, скажем так. Потом приходится это все преодолевать. Было минус 12 сегодня опять. По ходу матча, но ну, с чем-то связано, это уже ну, не первый раз. Так вот, то есть, ну, ребята заряжаются, получается, это минуты с 15. -й. Почему так получается? Ну, игра на игру не похожа. Что несмотря на, может, невнятный старт, э, я думаю, что э, дело, дело даже не, не в подготовке, не в разминке, может, какой-то момент, если конкретно по этой игре, я думаю, что момент был все-таки больше психологический какой-то. Собрался полный зал, э, у нас э, расширился состав, и, у нас добавились два, то есть, вернулся Стас Тимофенко, вернулся к нам Дима Глебов, э, у нас появилась расширенная ротация. Появилась, может, какая-то, перед этой игрой все-таки было больше, на нервозность было похоже. Отсутствие главного тренера, я думаю, тоже на этом сказывается. Я думаю, что в следующих играх такие моменты уже повторяться не будут, какие-то провальные старт. Я думаю, что это мы все компенсируем, все это мы разберем уже на холодную голову и будем с первой минуты уже доказывать на поле, кто сильнейший. Ну, пару слов от То есть это было больше похоже, что никуда я не уходил, или все-таки есть еще какой-то там а момент втягивания? А а как, для... как, как для меня, то есть э Дима вышел на поле, как будто он уже здесь был с нами с самого начала сезона. То есть он э прекрасно знает игроков, которые находятся в команде, знает те комбинации, которые мы играем. Для него не было никакого психологического, никакого психологического стресса вернуться в команду. Все ребята его приняли очень радушно. Все поддержали, то есть идет общение, то есть Дима вышел, то есть никакого, он умный игрок, очень, очень с высоким баскетболем IQ, он понимает, даже, даже с взглядом он понимает все, что в него хочет тренер, и с командной какой-то игры, с командной химии. Влюбился в команду, никуда не уходил. Спасибо. Все, спасибо.